Сегодня мы на Игропроме. Это огромная выставка-фестиваль отечественных видеоигр. Здесь десятки стендов с геймдевом. И не только. Косплей, VR, озвучка и многое другое. Все, что интересует настоящего геймера. Хочешь узнать, что было на Игропром? Досмотри это видео до конца. Есть разница между этим Игропромом и прошлым Игропромом? Вот на первый день. Да, есть. Ну, ты, как человек, который ворвался сюда и тебе сказал, вот наша сегодняшняя программка, и что делаем? Вот. Да, я вчера вечером открыл сценарий и смотрю на флаги. Вот, могу сказать, что очень круто, что в этом году появился бизнес-день. И я вспоминаю, как Андрюха, мы с ним встречались, он говорил, ну мы, короче, планируем теперь Игропром делать в один день, мы все запихнем, и потом через полгода, ну будет, короче, 3 дня. Но это круто, что фестиваль, он так растет, что он уже не помещается в рамки 2 дней. Появился крутой, как лучшая временная игра мира, бизнес-день. Поэтому я уже хочу в следующем неделе, чтобы была полноценная неделя Игропрома. Если без шуток, то здесь очень много молодых команд, с которыми мы уже до этого пересекались, которые делают очень хорошие игры, некоторые из которых уже вышли в Steam, некоторые еще в состоянии раннего доступа находятся, которые могут дойти до релиза. Вон там разработчики Смуты, с ними можно пойти обняться. Все хорошо. То есть у нас геймдев, в принципе, очень хороший и приятный. Единственное, чего не хватает разработчикам, это денег, постоянно. И еще иногда смелости, да, пожалуй. Поэтому тут всегда нужно ходить и вот искать. Разработчики есть, а где инвесторы, инвесторов нету. Вот такая вот беда, печаль. Но вы рекомендуете разработчикам такие мероприятия посещать? Да. Во-первых, это нетворкинг. Именно для того, чтобы обняться с другими товарищами, познакомиться, после чего выходить, ну, если есть какие-то проблемы, решать их на месте. Здесь много реально крутых специалистов, которые помогают решать вопросы, которые кажутся для них пустяковыми, а некоторые разработчики ходят такие, а что, как, я не знаю. Особенно это связано там с продвижением, там контакты там с блогерами, контакты там со СМИ, публикация проектов через ВК или через Steam. У многих товарищей просто вот уже на этом есть ступор. То есть я вроде игру сделал, чем мне с ней дальше делать, ни малейшего понимания. А здесь подошел к одному, второму, третьему, завязался контакт, и все, можно дальше двигаться вперед. А вы сами в игры-то играете? Я играю в игры, но у меня, понимаете, мало времени. Поэтому вот у нас сейчас сентябрь. Я в этом году начал играть в Red Dead Redemption 2 в январе. Мощная вещь. Хорошо, это старая игра, допустим, да, но у меня она только появилась на PC. Сейчас сентябрь, у меня прогресс 51%. Ну, да, ну, действительно, вот, у вас понимаете, мало времени. у меня мало времени, да, но я играю, нет, я люблю это дело, да. А как вам атмосферка у нас? Тут очень здорово, я люблю приезжать на такие мероприятия, потому что видишь у всех людей горящие глаза, и для меня это важно, как и для актера озвучки, как для просто актера, как для человека. Мне это нравится, когда люди заряженные, с горящими глазами, им не пофигу, что происходит вокруг в жизни. Люди, с которыми мы едины в любви к компьютерным играм,
и ко всяким вымышленным мирам. Поэтому мне здесь очень нравится. Спасибо, что позвали, и спасибо, что организовали. Прям отличная атмосфера тут, клево у вас. Супер, очень приятно это слышать. Я видела, вы прошли сюжет тут по рядам. Да, верно. Что вам бросилось в глаза больше всего? Я пока... Вы с этим вопросом вернитесь ко мне через час, потому что я еще не дошел. Договорились. Мне бросилось в глаза, что, знаете что, обилие отечественных производителей, многих из которых, оказывается, я знаю, потому что мы работали с ними, как оказалось, над некоторыми проектами. Когда актер приезжает в студию, мы редко прямо знаем, что вот эта студия производителя, а вот такие-то продюсеры работают, а такие-то авторы, а тут я их всех вижу. И мне это прям очень приятно. Я был рад их повидать и познакомиться с теми, кого не знаю, и повидать тех, кого знаю. Со мной сейчас никто иной, как комнатный рыцарь, максимально харизматичный человек. Спасибо большое. Мы рады видеть вас на Игропром. Как вам обстановочка? Я сам очень рад. Для меня честь то, что меня сюда позвали не просто гостем, а именно вести косплей, именно гостевой косплей. Это крайне иронично, когда позвали душного реконструктора представлять прекрасные комплекты и костюмы людей, которые потратили огромное количество сил, времени и любви на то, чтобы представить это все публике. Мне нравится, восхитительно. Я считаю, что данная выставка должна продолжать развиваться, становиться, если не больше, то, по крайней мере, именно более наполненной в плане тематичности. Очень приятно видеть здесь многих лиц, коллег по цеху в плане медийки. Приятно пообщаться, запланировать что-то совместное. Очень здорово. Ну вы тоже не отстаете. Стараемся на самом деле. Мне все нравится, все здорово, весело, задорно. Тут езде попить кофе, покушать, купить какие-нибудь себе прикольные вещи. Вот. Например, у аллеи авторов студийной банды? Да, есть наши сегодня друзья, 919. Они продают... Ой, Все нормально? извиняюсь. Они продают там мерч, и мы с удовольствием всегда получаем его бесплатно. Надо как-то к вам присоединиться, чтобы Надо. тоже получить. Надо дружить со студийной бандой, тогда у вас будут бесплатные вещи. Утверждаю, это действительно достоверная информация. Надо дружить с студийной бандой. А вам как? А что я могу сказать? Мне понравилось, я походил, да, я не выпил бесплатного кофе, но я порадовался за Сашу. Вот. А я тоже не пил бесплатное кофе. Я за него заплатил. Ну, я и за платное не вот. Мы походили, погуляли, посмотрели. И тут есть различные игры российские, Игропром. Мы вышли на сцену, поболтали там немножко, посмотрели на красивых вас, хрюшечек любимых. Ну и все, что? Здорово, классно. И Прилунил у нас берет интервью. Мы прям черепашки. Нас всех волнует очень сильно один вопрос. Да. Что это? Ну вот вы что видите? Я вижу интересную инсталляцию с огромным количеством упоминания игромании. Абсолютно верно. А что еще видите? Ну вот если прям отдельно деталями рассматривать. Пончик, бомбу, ракету, все, на что фантазии хватает. И это все составляется, где это все собирается в играх. Конечно, безусловно, игромания это не что-то такое единичное. Это безграничный мир, где пересекаются и пончики, и бомбы, и мечи, и обложки. Самое главное, объединяет это все игромания. Замечательно. Как вам вообще атмосфера, вот как настроение? Очень хорошо. Есть потрясающие проекты. Мы со многими разработчиками уже познакомились. Я думаю, что в будущем мы начнем плотно сотрудничать, работать. Тем более у нас есть рубрика «Игромания инди», где мы разбираем на инди-радаре, общаемся с разработчиками, они рассказывают про свои трудности. И я думаю, мы поможем им больше раскрыться для аудитории и показать, что происходит внутри их кухни. Это круто, это классный вклад в отечественный геймдев. Мы стараемся. Просто это моя мечта. Вот. Это настольная игра называется. Но везде компьютерная игра. Мы решили, что есть все настольные игры, чтобы сидеть и вот поиграть, как ребята. Правильно, игровой фестиваль.
фестиваль, должно быть много игр, я с вами согласна. То есть вас можно взять настольную игру и поиграть прямо вот здесь. Да, смотрите, у нас есть стеллаж, где можно взять открытую настольную игру и поиграть, прямо прийти, там есть мастера, ребята объяснят правила, помогут. Если понравится, ее можно купить в магазине. Ух ты, ничего себе! А если я не знаю, какую игру мне выбрать, мне помогут? Да, там будут мастера, они как раз помогут нам и выбрать, и поиграть, и попробовать. Классно, я знаю, что вы не первый раз на Игропром. Да, мы постоянно приезжаем. Добро пожаловать на стенд озвучки видеоигр от студии озвучивания VoiceBand. И с нами основатель студии, режиссер озвучивания по совместительству мой супруг Владимир Дорда. У тебя как обстановочка? Да. Супер, классно, вообще огонь. Столько всего, у нас такая большая очередь. Уже третий день. Третий день у нас просто, вот, ребята вкалывают, мы вкалываем, бегаем. Это потрясающе. Я знал, верил, что озвучка очень популярная, новая, классное хобби, но чтоб настолько, это вообще прям ух. Это отличная возможность показать себя, дать людям возможность позаписываться, попробовать. Многие здесь впервые попробовали себя в озвучке. Мы тут довольно все серьезно поставили, между прочим. Это правда. Это вот реально выездная студия, и она вполне себе даже работает. Мы на первый день записали какой-то даже для ролик наших ведущих, здесь, да. для наших ведущих. Оно работает. Так что спасибо нашим партнерам из Арум, которые предоставили кабины. Спасибо микрофонам Союз. Они с нами. Спасибо моим парням. Вот они даже сейчас не хотят отвлекаться. Они просто работают и работают и работают. И спасибо людям, которые с интересом, с горящими глазами работают с нами. Это просто круто. А еще партнеры приходят, мы общаемся, договариваемся. То есть задача Игропрома работает здесь, вот прям на этом полу, на этом месте мы уже договариваемся о новом сотрудничестве. Это круто. Для этого и нужен, наверное, Игропром. Полностью согласна. Хочу представить вам интересный, яркий и очень разнообразный стенд. Другое издательство. Абсолютно А у точно. нас с вами Это мы. Егор. Егор, представьтесь, кто вы? Егор Герасимов, художник комиксов, комик, кстати, и с недавних пор разработчик игр, в том числе продюсер игры. Punchline. Мы сегодня как раз представляем бета-версию игры. Совместный мой авторский проект с Женей Чеботковым и с нашей студией Go Goat Studios. Сегодня у нас как раз на стенде Евгений Чеботков, Егор Герасимов также. Они вместе сделали, собственно, комикс «Человек-слепень». Это комикс-сатира на супергероику, где в образе человека-слепня он сражается с пчелой из Мы Кривого не будем все Зеркала. рассказывать, потому что, чтобы наши зрители захотели познакомиться. Комикс по одноименному спешлу, который вышел на Кинопоиске. По сути, первый спешл на русском языке, который вышел у нас вообще на стримингах. Вот. И мы с Женей как раз придумали комикс с этим персонажем. А завтра будет команда Утопии Шоу. Ребята, с которыми мы уже много лет делаем комиксы, мерч, выпускаем разную продукцию. Мы очень много сотрудничаем с командой Жени, посещаем фестивали. Так получается, что 2 дня подряд у нас Жени. Это классно, можно загадать желание где-то ночью, Конечно. между пятницей и субботой. Конечно, все, кто приходит к нам на стенд, они могут загадать как раз желание между 2 Женями. Атмосфера прям вау. Спасибо, ребят, вы Я не старались. сильно играю, У Егора огромный опыт фестивалей, в том числе и комиконов, и игромира. Это правда, да. Но вот именно на игровых фестивалях я редко появляюсь, сам не сильно играю в игры. Но опять же говорю, я впервые здесь и прям захотелось. Здравствуйте, даже неловко вашей компании. Да, Как вам атмосфера? Атмосфера замечательная, особенно людей бить вообще отлично. А зачем вы бьете людей? Мы же викинги. Они сами просят? Да, в этом-то весь и прикол. Хорошо. А вы тоже бьете людей?
Не, я слишком добрый для этого. А вы сами тут походили, посмотрели? Походили, посмотрели, конечно. Может, даже во что-то поиграли? Не Мы довелось. только еду крадем. О, так вы бьете людей, крадете еду? Конечно. Мы А любим можно бить с вами? людей. Конечно, можно. Здравствуйте, дорогие гости! Как вам на ретро-зоне? Классно? Отлично. Ой, какие вы недружные! Классно на ретро-зоне? Да! Давайте, раз, два, три. Да! Какой вы импозантный мужчина! Мы хотим с вами сейчас познакомиться и узнать, что вы тут у нас представляете. Это эксклюзивная игра «Земский собор». И мы представляем, собственно, демо-версию этой игры, где вы можете поучаствовать, сесть за наши рабочие компьютеры, проверить нашу игру и, соответственно, угощаетесь чай, конфетки, различные. Это очень вкусности, круто. Давайте да, покажем на камеру. У нас тут Земский собор прямо на прянике. Обалдеть! А еще красота. наш импозантный казак Кирш может с вами поиграть в игру и рассказать о ней более подробно. Ну, в такой компании грех в игру не поиграть. Приветствую. Антон. Настя, Антон, что вы делаете на Игропроме? Мы привезли сегодня 9 проектов от студии Antelus Games, да, нашей студии, моей студии. Вот, здесь есть разные жанры, есть русский Resident Evil, есть русское интерактивное кино. Ну вы же не первый раз. Не первый, это второй наш Игропром. Вот, в прошлом году мы тоже были, но привозили 5 проектов. Растете? Вот, растем, увеличиваемся. Отлично. Да. Есть проекты уже в продаже. Это «Сердце Алтая», собственно, в прошлом Игропроме он был демкой. Сейчас уже он в раннем доступе, находится в Steam и VK Play, можно пощупать, поиграть. Мы студия технологии RV. Сейчас мы разрабатываем Капибару, она у нас проходит модерацию в Steam. Это платформер, но очень сложный. Шипы вылетают случайным образом, ты То прыгаешь. есть вы подвергаете маленькую капибару таким страшным опасностям? Получается так, по истории ее друзей забрали браконьеры, и она пытается их спасти. Ну тогда это очень даже милая, трогательная и благородная история. У нас иммерсивный шутер в сеттинге холодной войны. Так. Дело происходит в 80-е годы на вымышленном острове Коста-Рока, который похож на Кубу. Вот. И главный герой, офицер морской пехоты Советского Союза, оттуда отправляется в отпуск, и как назло в это время туда вторгается армия наемников. Первый ваш фестиваль? Это наш первый фестиваль. О, с дебютом. С дебютом, да. А вы черепашек не видели? Маленькие зеленые с панцирем? Да. Нет, не видел. Хорошо, но тогда можете ответить нам на один вопрос. Пожалуйста. Кто вы по профессии? Металлист. Я программист, разработчик игр. Я тестировщик ручной в IT-компании. Сижу на шее у родителей. Я инженер. Инженер ВСМ. Я индивидуальный предприниматель и фотограф. Медицинский лабораторный технолог.